хоть что-то. Так. Я отвалился на описании этого острова и прочее. Но смысла повторять, я не знаю, есть, нет. Нет, ну мы наверху там с этим моряком поговорили, укушенным акулой. Ну вот он сказал, что типа да. Ну, если кратко, то, соответственно, они поговорили с мужчиной сверху. Вот, потом оказалось, что они пили... Он не помнит, пил он с Майроном или нет. О том, что он поспорил с каким-то мужиком, который должен был переплыть, соответственно, между островами. Затем он сказал, что пил он с Исосом, это хозяин таверны, над которой вы находитесь. Вы спустились, там, соответственно, стояла его жена, видимо. Ну, собственно, с ней разговаривать по этому поводу. Она ничего не помнит, и ты понимаешь, ну, она утверждает, что она не знает ничего о споре, и ты понимаешь в тот момент, когда она это говорит, что она тебе врет. Ну, врет вам. Вот, на этом мы остановились. Твоя реакция. Ну ладно, начнем с простого. А ты, она имя там не говорила? Ладно. Я говорю, ты точно уверена? Да, точно. Точно, да? Что-то как-то вот не верю я тебе. Твое право. Ну уж понимаете, что можете загубить, если врете. Я не обвиняю вас, не хочу обидеть ни в чем. Просто жалко парня, молодой же, пропадет. Или пропал. Нам хотя бы понять, дурака этого спасать нет, и вообще, что с ним случилось. Вопросов никаких дополнительных не будет, да. Нам вот он просто живым нужен, если такое еще возможно. Проверяй переговор. Ну, так сейчас, секунду. Который из... Я- Ну, если кто-то хочет, может помогать. Можно как-то помочь, да. Насколько я помню, тренирован дипломатия у кого-то. У меня так. Такой... У меня есть обман. Не думаю, что он тебе поможет в этой ситуации. Тогда... Это ты проверил, да, сейчас? Да. Да спорили они вчера. Нет, Этот так дурак и поплыл. поплыл? Идиот. Поплыл. Вот идиот, а. Они видели вообще, теоретически мог доплыть или... ко дну Назад пошел? не приплыл. Ладно, спасибо. Пойдем быстрее лодку искать, да может. Доплыл дурак этот. Спасибо большое. Вы только ничего своим этим не говорите. Да все нормально То будет. порежет муженька моего. Да не волнуйся. Сам дурак виноват. Вот и я так думаю. По пьяни ничего не бывает. Ладно, извините за беспокойство. Да, извините Пошли за уже. беспокойство. Так, идем к нашему главному. Может, сначала лодку попробуем найти? Да какое? Где мы сейчас найдем лодку? Он быстрее сообразит. А лодок-то как раз на берегу, в общем-то. Ну давай так. Блин, какой остров. Ну, на берег, в общем, все равно по пути это. Вот в эту сторону. Сейчас. Ну мы же на лодках? Нет, мы высадились. Вот в эту сторону, если плыть, то где-то в 1,5-2 километрах будет остров каменистый. Где лодки, Юра? Лодки по всему побережью. Вот нам бы... От ваших, соответственно. Ребят, мы тут немножко, чтобы путаницы не было, внесли небольшое изменение в названии, так чтобы мы привыкали все. То есть вы плаваете на лодке под названием «Дельфин». Это 18-местная, соответственно, такая галерообразная посудина. Было 200-250 человек. Нет, это у капитана нашего главного. И у него не было такая, он плавает. То есть мы не на Егеле, мы на Дельфине, да? Нет, это не название, это класс суда. Дельфин. Потому что, вот, например, драмонов, как бы их разновидностей так по 30, по-моему, мы нашли разных исторических эпох, и потому что чтобы разные образы у нас не рисовались,
То есть вы соответственно, 18-весельном судне плаваете, оно где-то, по-моему, 4 на 2 метра шириной. Ой, на 3. И с одним парусом. Плюс у него весло такое сзади. Лодчонок, в принципе, вдоль побережья достаточно много. Таких обычных, рыбацких, наверное, ну так 20-2. И, соответственно, ваши вот эти дельфины. Плюс пару барракуд. Это ваш дельфин, такая же галера, только на 32 весла, на которых, в которых сейчас выкинуты на берег, ну, вытащены на берег 2 штуки. Наши есть лодки? Ну, ваших нету. Мужики рядом с лодками рыбацкие есть? Рыбацкими? Да. Видно, что типа хозяева какие-то этих лодок. Ну, прям хозяев таких вот... Сейчас, минуту. Очевидных. Ну, рядом мужики местные с лодками стоят. Да, есть. Ну, как бы, я не знаю, ты не знаешь, это их лодка или не их, но какие-то понятно. Стоят. Я подхожу к ним, мужики, лодка нужна, выручайте, парня надо спасать. Если доплыл дурак до острова того, то, наверное, околеет, если не помочь быстро. Переговоры, наверное. Ну, плюс 10, 22. Говорю, выручайте, надо спасать. Чем я тебе помогу? Ну, лодку можно взять, доплыть. Лодка нужна. Это не моя. Но твоя, может, есть, или кто там. Мы ж Ну, вернем. есть. Ну, одолжить сможешь? Помрет же парень. Ну, Если проверяй. Так я кинул, 22. У меня плюс 10, я просто... Я понял. Ладно, бери. Берем да, лодку. видишь? А? Ну, показывает тебе через одну лодку, соответственно, лежит перевернутая обычная лодчонка такая, соответственно, в которую на одного гребца, по сути. Угу. Ну, беру. Мы там помещаемся в ней? Ну, на одного гребца, да. Ну, Надо, чтобы на всякий случай 4 человека туда влезло. Влезть туда 4? Вроде влезали всегда. Ну, значит, берем и быстро-быстро гребу, насколько возможно, туда. Да, он в ту сторону, по стрелочке, которой уже нет. Ну, остров-то видно. Ну. Сейчас мы... И говорю, смотрите по сторонам, если что увидите, подскажете. Ну что, кто у нас там главный атлет? Ну давай я. На Нет. веслах. Атлет я, наверное. Ну давай. Ну, в принципе, наверное, оба, ну ладно. Я, гребу так, как катер не едет. Ну, вообще, да, такое ощущение, что вот он отдохнул лучше всех вас. Потому что он достаточно бодро сел, быстро поймал ритм, и несмотря на легкое покачивание, в принципе, достаточно быстро доставляет вас на соседний остров. Собственно, весь путь у него занимает порядка получаса, наверное. Сам остров достаточно, в принципе, ничего у него такого особо примечательного нету. Это каменистая такая каменюка, наверное, диаметром метров 100. Единственное, что его выделяет, ну, как бы выделяет из остальных рифов, тем, что это он достаточно большой, соответственно, и на нем огромный действительно маяк. Сам по себе он вытащен из воды где-то метров на 15 в высоту, на вершине чего, собственно, стоит вот это вот строение монументальное. Притом, как бы непонятно, кем оно построено, потому что так не строит, вы так не строите, собственно, марсиане, а то, что вы видели в поселке, ну, из тех необычных строений, оно тоже не очень похоже. Так, ну... Подплывая практически подплыв, соответственно, к острову, вы видите, как какой-то мужик со стороны, сначала начал махать со стороны маяка такой вам. Понятно, наше ну и, дело. соответственно, когда вы подплываете, видно, что он спустился вниз, ну и весь дрожит такой.
Нам в ту сторону. Мужики, есть что согреться. Ну, рубах. Поплыли, найдем что согреться. Снимаю один комплект, короче, одежды, на него Да, одеваю. да, У меня 2 комплекта я ношу, один я снимаю и ему отдаю, чтобы он одел. Мгм. То в плащ завернется. Если одежда сырая, я с него сырую одежду его да. снимаю. Да, сырую с него надо снять, а сухую одеть. Ну, хорошо, да, переодевайся. Плывем обратно. Хорошо. Идем, ну, доплываем, наверное, да? Идем в таверну. Так, первая помощь, что мне? Ну, я его согреться, наверное, ему растереть. В таверну к нам заходим, спрашиваю, Ну, есть? на самом деле я предлагаю, как бы доставили его, соответственно, он там в таверне согрелся. Я не думаю, что это очень интересно и вам, и мне будет дальше продолжать. Ну, как бы, я не знаю, Да. первую помощь оказать надо, не знаю. Ну, разогрел как. Но мы ему попутно сообщили, что его без зуба искал. Ну да, понятно. Да мы беззубому, думаю, А- доложить. Собственно, куда вы его доставляете? К себе, к себе в таверну. Окей. Попутно мужику говорим спасибо за лодку. Мгм. Ну, он так, понимающе кивнул. С ухмылкой на лице. Говорю, идиот, ты потащила же тебя на тот остров. Так чё, спор выиграл? Но Да, судя по всему, А выиграл. на что спорили-то? на Кайзар. Слушай, мужики, блин, я вот, честно, половину вам торчу. Вот по-любому. Да кто бы Точно сомневался. не замерз. Пошли тебя отогреем, потом будем. Ага. Слушай, спасибо. Ну, он, видно, он радостный, короче, потому что, ну, скорее всего, он бы здесь либо замерз, либо, в общем, не очень хорошо было. Ну, грубо говоря, там и остался бы. Помимо нас навряд ли бы. Очень большая вероятность. Да ты, я смотрю это, мы тебя пока нашли, полгорода оббежали. Любишь ты погулять. Если честно, я вообще ничего не помню. Я помню, что я плыву, и зачем-то должен доплыть до Ата. Потом только на острове уже вспомнил, что поспорил, но что-то обратно было страшно. Правильно сделал, что не поплыл. Я бы сюда не поплыл, если бы трезвым. Ну, будет тебе уроком. Потому что в следующий раз, возможно, никто тебя искать не будет. Пойдем в таверну. Я так допустим, понимаю, дежурство ты сегодня пропустишь свое. Надо за тебя подежурить. Он такой сначала удивленно, потом, видно, расплылся. Да, отлично. Нормалек. Ну, потом Зря плавал. сочтемся. Потом сочтемся. А давай-ка я за должком скажу. Давай мы тебя, наверное, сначала разогреем. Ты согрелся уже, что ли? Ну, ты что, сейчас воспаление или еще что-то подхватить, чтобы по пути скопытиться? Ну, я так понимаю, вы же в таверне, да, там? Ну да, мы в таверне. Там тепло. Там он в сухом. Хозяину там, ну, попросили, не знаю, натереть его или еще что-то там, если надо это. Ну, хозяин порекомендовал вам супца ему налить. Наливаем. За Ну. 5 пинов. Ну, скидываю 2. И сами. У тебя есть, Миша, что-нибудь? Диокл, есть что-нибудь? Показываю последнюю монетку. Давай. Последнюю. И я 2 пина отдаю. Я, да. Ну вот, перекусили тепленьким еще. Ну, видно, он раздобрел, соответственно, сначала он поел, потом разделся, прям в одних, собственно, портах стоит над очагом, сушит свою одежду. Угу. Потом, соответственно, быстро ее одевает такой и улыбаясь, короче, ща приду. Так, я свою, я понимаю, забираю обратно, да? Ты подожди. Не, мы с тобой пойдем. Вдруг Да тебе ща ещё- приду, господи. Да не вдруг ссы. тебе Нам- еще отдавать не захотят. Ну, вот это, кстати, сомнительно. Или Да захотят. ты опять куда-нибудь Да ладно, пусть попробует. потеряешься. Так что
Ну, пойдем, ладно. Пойдем. А, Все на месте не сидит. Пойдем. доходит, собственно, до этого пляшущего барона. Поднимаетесь на 3-й этаж. Ну, минуты 3, соответственно, разговаривает Майрон с этим мужиком покусанным. Ну, собственно, они недолго там выясняют отношения, больше он ждет снаружи, пока тот вытаскивает ему сначала одну монету, как бы потом они разговаривают о том, что хорошо бы поменять, тот недовольно уходит обратно, соответственно, вытаскивает в пинах, в урсах, ну и Майрон отдает вам обещанных, сейчас скажу, сколько, минуту, это Маша. 4 урса. Сколько? Ой, 4. 5 урсов. Так, Беру 2. я тоже 2. Не понял. Согласно выполненной работе. Это что ж за выполненная работа такая? Лодку нашел. Разговаривал. Тебе выпивку проставлял, все, свободен. Ну, значит, ты свое забрал, договорились. Ну, 2 Записывай урса. себе 1 урс. Хорошо. Так, чё, какие планы вообще на сегодня? Какие? Надо этому сказать. Да, Неоклусу. кстати. Не Шли к нему. Куда идете? идем к Неоклусу. Наверное, вчетвером. Он втроем. Но он тоже, наверное, доложится. Ты Есть. пойдешь к Неоклусу? И он Да тебя- я сам задойду, чё уж меня провожать-то. Вдруг и он отблагодарит нас. Конечно, шансов крайне мало. прямо Не скажем. Оглас, он прям это. Ага. Держи Ой, в карман-шере. Ну, я тоже так подумаю. Но, может быть. Я тоже хорошо. пойду. Ну, собственно, он направляется куда-то в переулке, соответственно, и приходит вот. Ну, смотрю, бодренько ты тут ориентируешься. Да, как будто местный. Да я ему помогал вчера. Так что знаю, где он становится. Мгм. Собственно, подходите к еще одному трехэтажному зданию, собственно, второму, которого вы здесь видите, из 3 этажей, сложенному, в отличие от предыдущего, первых 2 этажа у него из этих блоков, и 3-я такая настройка деревянная. На 1-м этаже практически нету, соответственно, окон, но когда вы ходите внутрь, как бы видите, что там очень хорошо все отделано, это какое-то и достаточно тепло внутри, плюс очень хорошо освещено. Это как бы небольшая такая комнатушечка, наверное, 2 на 4 метра, вдали которой, ну, в дальнем углу которой стоит, соответственно, небольшая стойка, и сразу как бы коридор, который уходит, видимо, то ли к номерам, то ли что-то там же, то ли куда-то дальше. Прямо за стойкой стоит, хотя скорее сидит мужчина, возле него сидят на скамейке, короче, 2 мужика каких-то в доспехах, соответственно, анарсианина, вам не очень знакомых. Ну, посматривают как вы зашли, короче, так, и один из них, соответственно, встает такой: куда? Он такой: да, к Неоклусу, ой, к пиону, к Неоклусу. Так кому, к пиону или к Неоклусу? К Неоклусу. Неоклусу. Ща позову, стой. Ну, видно, он куда-то уходит. Когда встает, видно, что, в принципе, в людях вы хоть немного разбираетесь, видите, что это достаточно бывало такой вояка, у него выправка какая-то такая полувоенная, то есть, ну, как бы среди ваших так не ходит.
открывает дверь, куда-то уходит, ну и через какое-то время, соответственно, с него пацан спускается. Ну, он на него так смотрит. О, нашли, молодцы. Ну и смотрит на нас. Ладно, довели. Да, довели, задача выполнена. Ладно, ну мы пойдем туда, что ли? Отдыхайте. Неоклус, может, хотя бы на кувшинчик подбросишь? Ну, так озорно. Переговоры. Ну, Переговоры. видно, сначала зыркнул, потом подумал, задумался о чем-то на пару минут. И начинает ковыряться, собственно, в своем кошельке. Сначала достал пару монет, потом что-то подумал, короче. Ну и протягивает вам. Что протягивает? Что протягивает-то? 2 урса. Я еще себе 2 урса записываю. Ну, спасибо, пойдем отдыхать. Ну, выхожу довольный. Пошли еще игра. Ну, теперь можно и пожить нормально. Поесть. А ты это... Ничего не хочешь? забыл. Да. А, чё, где? Вот там, здесь. Чё? Ладно, 1 урс. Думаю. Нет, тебе рано, ты больной, мало ли потеряешь еще. Отдаю Диок. Начинает усиливаться дождь моросящий, который все утро, собственно, льет. Ну, в такой же достаточно противный ливень превращаясь. Ну, я Диокл, запиши себя Я беру и бегу в это... к себе в таверну. Таверну в нашу. Ну, у меня есть предложение, соответственно, пропустить Да. остаток дня, если вы чего-то активного не собираетесь делать. Не, если ничего необычного вокруг нас не произойдет. Я бы снял номер и поспал бы отдохнувши. Сколько это будет стоить? Сколько нам на 3 номер будет Сейчас у хозяина? минут. Разбогатели, да? Нормально. Помогли парню, отблагодарил. Помогли начальнику, отблагодарил. Но наши проблемы это не решает. Ну, простецкий у него есть номерочек, правда, на 2 человек, ну, на 2 кровати. Угу. За 4 пина он отдает. Отлично. Беру. Блять, Говорит, за но 4 пина есть. на 2... Подожди. Это наебалово, извиняюсь за выражение. Мы по 2 пина складывались, чтобы проночевать на полу. Ну вот. А на 3 там нету номеров? Есть. Ну, сколько? 6? 5. 5? Давай, 5. Ай. Так, я стираю 2. Наверное, Диокл тоже 2. 1 скидываю. Может, вас еще постирать? 2 пина. Да, давай, какая разница. Живем 1 раз. За пин комнату нагрею. Так, 5 пин комната, 2 пина мне постираться. И пин комнату. Это 8 пин. Ну, угли поставила под кровать, чтобы тепло. Не, ну понятно. Отлично. Ладно, Диок, скидываю. у тебя есть пины? Нет. Ну вот, меняй тогда, я тебе своим, ну, с пинами дам. У меня пины есть. Вписываю 3 пина с себя. Что там? Урс поменяют? Я тебе тоже 3 пина отдаю. Поменяют. Че, урс даешь? Да. Не, я тебе 4 пина отдаю. Ну, он такой, типа, ему отдайте. Кому? Другу вашему. Кому? Сейчас дальше принесу. Ну, приносит он. Не, так я ему и отдаю. Я же говорю, 4 пина Диок. Окей. Так, 4. А, А Парис что-нибудь дал? Я тебе дал 3. 3. Того у меня 7. Так,
Да, а надо 7. было платить 8. Я отдал Урс. Еще сколько мне сдали Ну, сейчас? А он принес 41. 41. Второй плюс 48. Окей. Ну, Так, ну, наверное, мы еще поели. на этом, ну, как бы, что хотите поесть? Ну, Супчик? нет, я нормально уже ем. Если М. супчик не надоел, то можно есть супчик. Да, Ну, как если тебе сказать, ну, супчик не вот ты уже надоел, 2 то- раза ты его сегодня ел. А он от этого менее вкусным стал? Ну, после того, как вы 2 гитора отмахали веслами, поедая едва-едва готовую рыбу, собственно, я считаю, что вы вообще считаете этот супчик божественным. Пища богов. Что Ну. еще? Лучше ничего быть не может. Ну, то есть надоест он вам, наверное, дня через 3. Ну вот и отлично. Укрепить и согреть организм, супчик это отличная тема. Ну, супчик так супчик, ладно. Тогда я один пин в этот раз стираю на суп. Стирайте с себя что-нибудь. Что-нибудь. Потому что Че-нибудь. Ну, Я постоянно как бы, ели, отдыхали, Играю 2. всячески бездействовали, возможно, что-то пили. Я отдыхал, Мгм. просто вот нежился. Хорошо. Спал. В общем, занимаясь ничего не деланием, так и закончился этот день. Просыпаетесь от звона колокола. Где-то в самом поселении, соответственно, постоянно такой дзынь-дзынь-дзынь. А у нас в комнате окно есть? Ну, я говорил, что здесь все плохо с окнами. Хотя оно действительно есть, но оно очень маленькое и затянуто бычьим пузырем. Ну, это просто время суток-то можно Ночь. различить. Значит, Окей. Что там такое? Поднимаюсь. Я захожу в общую залу. активно собираюсь. И тудысь. А мы и так, с общей наверное... залы слышно: мужики, твою мать, корабли жгут! Быстро одеваюсь и выбегаю на улицу. Ноги в руки и просто спускают пятки на берег. Одеваюсь и что подразумевает под словом одеваюсь? Ну, если мы Штаны, ботинки, рубаха. да, на ночь снимаем ботинки, штаны, рубаху, да, то как значит там? мы одеваем. Друг перед другом голячком или нет? Да А там чё без мы... разницы. Да, Хотя было кого стесняться. за 2 Етора могли уже и одичать. Я, короче, быстро собираюсь, беру все свои вещи, то есть ничего не забываю. И Свои небогатые пожитки. сумка, рюкзак. Ну, собственно, карта перед вами. Мгм. Могли на Наверное. всякий случай. Мне интересно в основном, куда вы бежите, если... Ну, наверное, вот так. Сюда. вот, да. Подозреваешь. Начнем с того, что когда я спускаюсь, я не знаю, что делают остальные, когда я спускаюсь, что внизу. Вы видите, что часть, соответственно, бежит направо, часть налево, кто-то вглубь поселка, кто-то, соответственно, в сторону побережья. Ну, наша лодка вот здесь где-то. Давайте вы вот себя на место поставите, и там есть указатели. Я смотрю в сторону ворот, А, прежде всего. Со стороны ворот ничего не происходит. Однако, со стороны, соответственно, в которой стоят ваши лодки, видно зарево пламени. Особенно со стороны какого-то там моряка, не помню, господи. Особенно со стороны этого смеха рыбака. Ага, окей. А в небе ничего нет? А то там истории нам вчера рассказывали про то, как катапультами закидали. Оглядываешься вверх, единственное видишь, что отцветы какого-то пожарища, и в принципе к этому времени, пока начинаешь оглядываться, происходит немного времени, слышите, что стучат вообще мечи. И со стороны, соответственно, моря, кроме шума воды, слышно: ах ты, падаль, короче, иди сюда. Вооружаюсь. Да, расчехляем. Оружие у кого оно есть? Бежу к берегу. Я направляюсь
сторону, то есть вот... Вот сюда. Вот, Так. вот так, вот так. И потом поэтому, да. То есть вот Ты так, вот так вот собираешься? так. А, нет, подожди, да, вот так. Стрелку. Так? Ребят, это важно. Я вот сейчас хочу попытаться понять, как вы бежите. А как Миш, стрелку а как воспользуйся. стрелкой сделать? Я могу, конечно, сделать вот так, и все, и никто ничего двигать не будет. Не знаю, я могу пока себя двигать, показывать, видимо. Я просто... А как стрелку-то сделать? А, все, теперь вижу указатель. Понял, да? То есть вы вот к этой, да, бежите? Вот так, я думаю, мы идем. Ну да, Мгм. примерно так. Выбегаете на это побережье, соответственно, видите, как одна небольшая группка отбивается, вернее, пытается отбить свою лодчонку от какой-то группы северян. Со стороны моря видно тени огромных каких-то бочковидных кораблей. Но они, в принципе, как бы вам знакомы, это, скорее всего, собственно, сами бочки. Но вот на заднем плане вы видите огромный какой-то корабль, такой с 3 мачтами, непонятный. Ну, разглядеть его точно не получается, потому что, ну, во-первых, я думаю, вы бежите, а во-вторых, темновато, и фактически вы видите только силуэт. Вы видите, как одно из лодок, примерно вот в этом районе, сейчас покажу, где-то здесь, приблизилась группа, соответственно, моряков, на которых сильно никто не обращает внимания, вернее, 2 моряка, и они пытаются поджечь, соответственно, один из ваших дельфинов. По-моему, надо бить. Мы- Оглядываюсь, думаю, да. оглядываюсь по сторонам. Больше ничего странного. не Вот вижу. здесь драка. Вот здесь драка. Где-то По вот, количеству драка. силуэтов что-нибудь можно хоть определить или нет? Ну, там очень... Вы понимаете, что самое тяжелое будет в этой ситуации определить, кто свой, кто чужой. Я хочу... Где Драмон? Ой, дельфин находится. Да, где наш дельфин? Наш дельфин далеко. В общем, там легче будет опознать, Здесь. кто защищает дельфины. Ну да, наверное, нам Значит, лучше она. защищать свой. И, кстати, вы видите самое большое пожарище именно вот отсюда идет. Где дельфины? Вот здесь. Где наша лодка основная была, большая. Ну, Нет, где- там еще какая-то была. Там то ли барракуда была, то ли еще что-то из наших. И не из наших, по-моему, там что-то стояло. Крупное. Да, там какой-то очень крупный корабль. Эритус корабль. Или Эрини. Походу, нам реально туда надо быстрее, как можно В быстрее. общем, меня интересует корабль. То есть дельфин защита. Я, короче, не знаю, я тыкаю пальцем в сторону тех, кто поджигает ближайший дельфин, ну, который я вижу. Это наш. Только Куда ты побежал уже? нет, подожди. Вот Ближайший сюда наш вот. дельфин. Вот здесь ближайший. Если получится, короче, им в спину нож ткнуть, меч, то, наверное, лучше пробегая это сделать. Ладно, в принципе, сейчас. Что ты хочешь, пробегай это сделать? Но если они там очень сильно отвлечены, то, я думаю, не составит труда подбежать и очень хорошо им всадить в спину нож. Не настолько. Не настолько отвлечены? Да. По одежде это видно, что не наши, правильно? Ну, северяне какие-то. У вас вроде анарсиане одни были. Да я понимаю. То есть вы останавливаетесь и начинаете обсуждать, правильно? понимаю? Нет. Ну, пока это так выглядит. Давайте бежим к нашему этому. Ну да, дельфину. бежим тогда к дельфину нашему. Если спалят наш дельфин, то как бы То выбираться. наша работа закончится. Тут как бы это наш хлеб. Хорошо, вы пробегаете, собственно, это поджигаемое судно. Пару северян продолжают там стараться. Один из них даже в вашу сторону там, помахал своей, собственно, острогой. Но, видя, что вы пробегаете дальше, как бы не сильно стал заморачиваться.